20 февраля. Вот ветерочек такой мой. Чуть-чуть, конечно, вот там сдуло пачку. Но я думаю, догребут. Не такой уж смертельный ветер. Сейчас, короче, надо их еще попугать. Ага. Давайте, давайте, давайте. Прямо сильно сдувает, но надеюсь, пригребут. Снизенький Жорен с фонарем. А где же этот с подперниками? О, пескун уже зимний летает. Вот это да, светломурой дали вот такого пескуненочка, блин. Вот это он дает. Вот это пескун. А ну-ка, сейчас еще. Давайте, давайте, давайте. Ой, да тут еще и подвязаны у меня парочку штук. Уже у меня свердловцы подвязаны, а я тут гоняю их. Серый рыбохвостый. Что-то сегодня не пошел, ветер сильный. Так, ну, хватит.